Привет, с вами Ламата. Сегодня у нас видео танец, ну как танец в поезде, то есть, короче, все будет написано в описании. Мы начинаем видео танец. Я в отражении вижу твои блики, и почему мы такие дерзкие, дикие, и по сравнению с нами все безликие, друг к другу приросли, как сики мы. Залез в мои мысли, и я зависла. Ты приклеился на сердце, на сердце стикером, проник в мой мир и остался там на репите. Ты приклеился на сердце, на сердце стикером, проник в мой мир и остался там на репите. Ты стики-тики-тикером, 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 стики-тики-тикером. Наши сражения — это просто игры, мы постоянно друг у друга в голове. И что бы ни было, мы неделимые, неукротимые, непобедимые. Залез в мои мысли, и я зависла. Ты приклеился на сердце, на сердце стикером, проник в мой мир и остался там на репите. Ты приклеился на сердце, на сердце стикером, проник в мой мир и остался там на репите. Ты Ты приклеился на сердце, на сердце стикером, проник в мой мир и остался там на репите. Ты приклеился на сердце, на сердце стикером, проник в мой мир и остался там на репите. Ты стики-тики-тикером, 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 стики-тики-тикером.